Уважаемый господин министр, дорогие друзья, приветствуем вас в Москве. Cher Monsieur le Ministre, chers amis, nous sommes ravis de vous accueillir à Moscou. Мы удовлетворены тем, что после некоторого периода спада в наших контактах в последнее время активизировались двусторонние связи. Nous sommes ravis qu'après une certaine coupure de nos relations, ces derniers temps, on a vu la mobilisation de nos relations bilatérales. В 2010 году, в 2014 году в России были с визитами ваши предшественники, и нам сегодня очень приятно принимать вас в этом качестве. Vos prédécesseurs ont rendu visite en Russie en 2010 et en 2014, et c'est vraiment très encourageant, et nous sommes très ravis de vous accueillir cette année ici. Заместитель министра иностранных дел, специальный представитель президента Михаил Богданов был у вас в Нуакшоте в мае этого года. Тогда был подписан протокол о консультациях между нашими министерствами. Я думаю, что это очень хорошая основа для того, чтобы мы наращивали наше взаимодействие. Le vice-ministre des Affaires étrangères et le représentant spécial du président des Affaires au Moyen-Orient et l'Afrique du Nord, M. Bogdanov, a rendu visite dans votre pays, dans la capitale, en mai dernier, pour signer le protocole des consultations interministérielles. Et nous croyons que c'est une belle fondation pour le développement de nos relations. Мы заинтересованы в поддержании устойчивого обмена мнениями, обмена оценками по вопросам региональной стабильности. Nous sommes intéressés d'échanger nos points de vue, nos positions en ce qui concerne les affaires régionales et la stabilité régionale. И рассчитываю, что сегодняшние переговоры будут результативными как в плане обсуждения международных проблем, так и с точки зрения поиска практических путей активизации наших торгово-экономических и инвестиционных связей. Et j'espère que les pourparlers que nous allons tenir aujourd'hui seront constructifs du point de vue des affaires internationales, si bien qu'au point de vue de nos relations bilatérales pour promouvoir nos échanges commerciaux et d'investissement. Ну и, конечно, гуманитарные, образовательные обмены также являются очень перспективными, учитывая, что более 1500 граждан вашей страны прошли обучение в Советском Союзе или в России, в том числе и господин посол, который наш выпускник. De plus, évidemment, les domaines humanitaires et les domaines de formation sont également très perspectifs. Et de plus, il est à noter que plus d'une 1500 étudiants ont reçu des diplômes chez nous dans des universités soviétiques et russes. Et parmi eux, c'est monsieur l'ambassadeur qui compte et qui est notre diplômé. Добро пожаловать. Soyez le bienvenu encore une fois. Je voudrais, Excellence, Monsieur le Ministre, vous dire que nous sommes très heureux et très honorés par la qualité de l'accueil que vous avez bien voulu nous réserver aujourd'hui. Господин министр, прежде всего позвольте мне сказать, что для нас большая честь и удовольствие ощутить тот теплый и качественный прием, который вы оказали нам. Nous considérons, Excellence, que la Russie est un grand pays, une grande histoire, une grande civilisation. Мы считаем, что Россия – это великая страна, которая обладает великой историей, это великая цивилизация. En tant que membre permanent du Conseil de sécurité des Nations Unies, la Russie joue un rôle clé pour la paix et la sécurité de par le monde. И как постоянный член Совета безопасности ООН, Россия играет ключевую роль в поддержании международной безопасности и стабильности. Nous venons, Excellence, Monsieur le Ministre, d'une région du monde troublée qui est le Sahel en Afrique. Вы знаете, господин министр, ваше превосходительство, что мы представляем весьма тревожный регион, это Сахельский регион. Et nous apprécions les efforts que votre pays déploie pour maintenir la paix et la sécurité de par le monde. И мы высоко ценим те усилия, которые прилагает ваша страна для поддержания безопасности и мира в нашем регионе. Nous savons à quel point il est difficile d'imposer la paix et la sécurité. Мы знаем, как непросто установить мир и безопасность. Nous avons en Mauritanie fait l'effort de défendre nos frontières en s'appuyant fondamentalement sur nos propres ressources. И мы в Мавритании стремились сделать все, чтобы защитить свои границы, прежде всего исходя из собственных ресурсов. Nous sommes l'un des rares pays de la sous-région à avoir été frontalement attaqué par les extrémistes et les terroristes, notamment en 2010-2011. Мы одна из тех редких стран, которые подверглись непосредственно пограничным нападениям со стороны экстремистов и террористов, а именно в 2010 и 2011 годах. Et qui a réussi à les repousser durablement depuis 2011 sans qu'il y ait le moindre incident en Mauritanie. И нам удалось собственными усилиями оказать серьезный отпор. Таким образом, с 2011 года мы не имеем дела ни с какими нападениями. Donc, de ce point de vue, nous considérons que
d'après les experts, ce n'est pas seulement nos mots, mais les experts que la Mauritanie constitue une exception sur ce plan-là. И таким образом, по словам экспертов, мы можем судить, что мы действуем не только на словах, это не только заявление, но и на практике мы видим, что Мавритания в некотором смысле является исключением. Et nous, naturellement, nous sommes venus aussi pour apprendre auprès de cette grande nation, apprendre de son expérience réussie en la matière et développer nos relations bilatérales. И мы прибыли в том числе для того, чтобы поучиться у вас, у великой державы, чтобы узнать ваши уроки в этой области, для того, чтобы развивать наши двусторонние отношения. Le contexte, Excellence, Monsieur le ministre, de la Mauritanie est un contexte particulier parce que vous avez à l'est le Mali et au sud le Mali. Donc avec le Mali troublé, le pays troublé, nous avons plus de 2300 km de frontières. И следует отметить, что контекст Мавритании, местоположение Мавритании особое, поскольку мы граничим с Мали на востоке и на юге, и вы знаете, что Мали – это довольно тревожная страна, а у нас протяженность границы с Мали составляет 2300 километров. Au nord, nous avons plus de 1500 km avec l'ancien territoire du Sahara occidental. А на севере более 1500 километров – это граница с бывшей Западной Сахарой.